Если скажут слово «Родина», сразу в памяти встает старый дуб, саду смородина, толстый тополь ворот. По реке березка скромница и ромашковый бугор, а другим, наверное, вспомнится свой родной московский двор. В лужах первые кораблики со скакалкой топот ног и большой соседней фабрики громкий радостный гудок. Или степь от маков красная, золотая целина. Родина бывает разная, но у всех она одна. Великая Отечественная война. Долгие 4 года до 9 мая 1945 года наши деды и прадеды боролись за освобождение Родины. Они делали это ради будущего поколения, ради нас. В первые дни войны им было по 17-20 лет. Из каждых 100 ребят, ушедших на фронт, 97 не вернулись назад. 97 из 100. Вот она, война. Война – это 1725 сожженных городов и поселков. Свыше 70 тысяч сел и деревень в нашей стране. Война – это 32 тысячи взорванных фабриков и заводов. 75 тысяч километров железнодорожных путей. Война – это 900 дней и ночей блокадного Ленинграда. Это 125 граммов хлеба в сутки. Это тонны бомб и снарядов, падающих на мирных людей. Война – это 20 часов у станка в день. Урожай, выросший на соленой от пота земле, это кровавые мозоли на ладонях таких же девчонок и мальчишек, как ты. Война. От Бреста до Москвы 1000 километров, от Москвы до Берлина 1600. Итого 2600 километров. Это если считать по прямой. Кажется, мало, правда? Самолетом примерно 4 часа. А вот перебежками и по-пластунски 4 года 1418 дней. Люди погибали. Не щадили свою жизнь, шли на смерть, чтобы прогнать фашистов с нашей земли. 20 миллионов погибших советских людей. Это значит 22 человека на каждые 2 метра земли. Это значит 13 человек в каждую минуту. Вечная память жертвам Великой Отечественной войны. Вечная слава героям, павшим за свободу и независимость нашей Родины. Помните, через века, через года, помните о тех, кто уже не придет никогда. Пожалуйста, помните, не плачьте, в горле сдержите стоны, горькие стоны, памяти павших. Будьте достойны, вечно достойны. Thank you.
крови, слез и стонов. Если б дать такой святой обет за каждого погибшего минуту молчания, молчание длилось 39 лет. Все люди доброй воли. Нам нужен мир навеки навсегда.